Воняет чем. Как горит. Да. Камин. Чудо техники. Дым, кажется, исходил отсюда, а не отсюда. Потом еще поиграем. Завтра можно? Нет. Интересно, я знаю, как там ее включать. Самое главное не забывать подкладывать дрова. Иначе все потухнет. И наш замок будет остывать. Смотрите, чудо огня. Мистика, мистика, оно горит. Чего там горит? О, ты что сделал? Все